Стоит один раз услышать, нет уже ни пространства, ни времени, ни страдания, ни языка, только музыка в городе бремени все еще существует легка. И эти строки будут звучать в вас, они станут вашими. Автор этих строк – известный поэт Светлана Кекова, гость журнала «Симбирск». Она живет в городе Саратове, филолог, доктор наук, лауреат многих литературных премий, премии Андрея и Арсения Тарковских, премии Аполлона Григорьева, премии Пушкинской. Кто в воздухе жилья, как в коконе прозрачном, на кухне режет хлеб и чайник кипятит, а бабочка летит на свет в окне чердачном, а бабочка летит, а бабочка летит. Кто отпустил ее в роскошном платье бальном лететь на этот свет, мерцающий в ночи? Но снова вспыхнет луч в окне полуподвальном, ребенок на окно поставит три свечи. Пей свой остывший чай, томись о беспредельном. Тебе смотреть на свет никто не запретит. Тьма за твоим окном прошита швом петельным. А бабочка летит, а бабочка летит. Смиреннее память, чем инок, надменнее она, чем гордец. Но где вы? В каких палестинах сокровища наших сердец? В каком вы покое великом нас будете в вечности ждать? Пред Божьим таинственным ликом вы сможете ли нас оправдать? Стихи Светланы Кековой читает Элеонора Денисова. Элеонора Ильинична Денисова – литературовед, филолог. Много лет преподавала русскую литературу в Ульяновском педагогическом институте. Знаток русской поэзии. Она знает наизусть сотни стихов поэтов Золотого века, Серебряного века и современных авторов. Сегодня прозвучат стихи Светланы Кековой. Настала ночь, и шум дневной исчез. Был дар молчания равен дару речи. Перед большой иконой небес каштаны молча зажигали свечи. Дневная пыль была еще тепла, и на восток одна река текла. В другой реке росли воды кристаллы, как у купца лихого капиталы. Купец торгует, рыба воду пьет, и вьет любовь, как птица гнезда вьет из наших душ пеньковой веревки. Держа огонь, как сердце под полой, идет торговец пеплом и золой. А мать ребенка гладит по головке и говорит: «Ты так тревожно спишь, а полночь бродит в зарослях малины. Но будет ночь на кровлях плоских крыш купать луну и птиц лепить из глины. К тебе, мой сын, вернется твой отец. Он так давно пасет в горах овец, что растерял послушливое стадо. Он с посохом и с нищенской сумой по склонам гор уже спешит домой. А ты не плачь, дитя мое, не надо. Ах, я не знаю, так ли живу, не так ли. Небо глаза свои выплакало до капли. В час, когда капля сливается с водной гладью, кто-то подходит
и шепчет сзади. «Что?» — говорит. «По силам тебе твой опыт?» «Нет», — отвечаю, переходя на шепот. «Берег пологий теплым заносит илом. Опыт убогий, вот что тебе по силам. Ты в непогоду одеждой укройся ветхой, трогая воду легкой ольховой веткой. В поисках рая ангел тоскует падший, горько вдыхая запах травы увядшей». Любовь отбрасывает тень тоски и торжества, как это делает сирень, цветы ее, листва, и легкий узловатый ствол, и ветви на весу, как я тягчайший зол в груди своей ношу. Сердце хочет любви и не в силах себя превозмочь. Рыба-ангел в реке изгибает узорную спину. В храм уснувшего неба приходит монахиня ночь, и наутро она принимает великую схему. Воду темных небес браздят облаков корабли, звезды слабо мерцают, луна одинокая блещет. Ты у сердца спроси, почему оно хочет любви? Ты у сердца спроси, но оно ничего не ответит. И не знает волна, что с тобой нас ждет впереди, на песок набегая в молчании светлом. Сердце хочет любви, даже если не бьется в груди, а мерцает в ночи, словно уголь, подернутый пеплом. Тихо дерево стонет, кричит на лугу козадой. Эта птица ночная пророчит тебе катастрофу. Повтори еще раз. Сердце хочет любви, молодой. Черным шелком по бархату ночь вышивает Голгофу. Я научилась жить среди тягот и утрат, не плачь и ни в чем тебя не упрекая. Но я давно нашла волшебный старый сад, где Герда навсегда забыла братца Кая. За скудный мой словарь меня бронила мать, но от земных потерь, поверь мне, мало толку. И снова я учусь слова иные ткать, иные вышивать, держа в руках иголку. Я палец уколю и позову врача. Мне нужен валидол и пластырь полоска. Скажи скорее мне, что слово не свеча. Когда оно горит, не слышен запах воска. Как весело бродить с волшебным фонарем в саду, где расцвели азалии и маки. Какое слово мы у жизни в долг берем, чтобы Одиссей сумел добраться до Итаки? Там память и любовь придет его жена, но распускает вновь таинственные строки, и пряжа солона, как слезы и волна, как пролитая кровь, как времена и сроки. Светлана Кекова так пишет о языке, размышляет о важном. Не только писатель, но и любой человек может влиять на существование языка. Все, что мы говорим, не исчезает бесследно, не растворяется в воздухе, оно остается в некоем метафизическом пространстве. Человек умирает, а все, что он за свою жизнь сказал, таинственно пребывает в этом пространстве. Журнал «Симбирск» в первом номере за 2016 год
опубликовал большую подборку стихов, полюбившейся многим ульяновцам поэтессы. Светлана Кекова была гостем Ульяновска дважды в 2012 и в 2014 году. И сегодня прозвучат ее стихи и песни на ее стихи. Дай бабочкам такие имена, чтоб цвет их крыл звучанием был угадан. Дай зимним пчелам мед и вина, а детям смирну золото и ладан. Войди в мой дом, и я зажгу свечу, в глухой ночи лицо в ладонях спрячу. Скажи мне, замолчи, я замолчу, скажи, заплачь, и я, как дождь, заплачу. Свет льнет к душе, как влага кораблю, как ласточка к пустому небосводу. Скажи мне тихо, я тебя люблю, и я пойму, как пламя любит воду, как любит дух покинутую плоть, как любит вечность бег секунд поспешных. Нас обнаженных, плачущих и грешных. Плачущих и грешных. Елена Ушакова исполняет песни на стихи Светланы Кековой. Елена Ушакова – музыкант, преподаватель детской областной школы искусств по классу гитары. Очень талантливый человек. Она автор музыки на стихи поэтов Серебряного века и на стихи многих современных авторов. Елена Ушакова – глубоко чувствует ткань и музыку стиха. И, наверное, не случайно, она написала много песен на стихи Светланы Кековой. Это небо полотенце, это речка, плач младенца, это ангел, это бес, это вышитые на ткани солнце, звезды и луна, это жизнь моя на грани то ли смерти, то ли сна. Волк, как ветер, завывает, как луна, вода блестит. Бог лицо от нас скрывает, мать дитя свое растит. Это травы зреют в поле, это зверь живет в неволе, привыкая к новой роли, в небе бабочка гостит. А давно ли она дрожала, потому что червячком на сырой земле лежала, то ли навзничь, то ли ничком. И имела вид наивный и смеялась надо мной, а теперь, как ангел дивный, держит крылья за спиной. Это небо полотенце, это речка, это лес, это тихий плач младенца, это ангел,
Вышиты на ткани солнце, звезды и луна. Это жизнь моя на грани, то ли смерти, то ли сна. Согласным хором, что видит мир над розою ветров, владычицу с воздушным амофором. Откуда ж эти слезы из-под век и привкус слове горечи? Откуда, когда трава и звери, человек живут одной надеждою на чудо? Ответа нет, но ты иди туда, где желтый ветер пыль несет с востока, где оживляет беглая вода заржавленные жилы водостока, где снег уже не тает на губах, но соль блестит на досках мокрых палуб, где смерть в гробах и влага в желобах не издают ни возгласов, ни жалоб, где цвета крови красное вино, как свет заката в облаке багровом. Суждено увидеть и узнать перед покровом. Это мое прощение, это мой дар тебе, эхо в пустом ущелье. Листвы осенней, тени летящих птиц, это мое спасение. Помнить одно из лиц, то, где любовь гостила, словно в реке вода. Да, я тебя простила. Славила милость Божью, тайной судьбы узор, и оскверненной ложью, ведомый всем позор. Помни, что мир, как танец, рос в глубину и вширь. Баловень иностранец прыгал в снегу в снегирь, и очевидец тайны, брат моего греха, вдруг оборвал случайно тонкую нить стиха. И не могу понять я, кто ты, что с тобой. Ангел меняет платье в вечности голубой. Старая ткань слиняла, легкий покров души. Помнишь, как я меняла жизнь на твои гроши? Стало тепло на свете, ландыши расцвели. Плачут тихонько дети в разных концах. Thank you.
таковы, какими их видит Бог. Зачем охотник и птицы лов готовят свои силки? Господь на гребне морских валов пернатые шлет полки. И крики чаек, и лай собак Господь запирает в клеть. И вновь усатый, как сом, рыбак на землю бросает сеть. Не может больше он рыб дразнить, воздушной грозит тюрьмой. Лишь Бог решает, кого казнить, кого отпустить домой. Песен ты мне не пой о том, что в пропасть, как в страшном сне, слепого влечет слепой, что тело ночью теряет вес, земные забыв труды, и вновь на землю глядит с небес слезящийся глаз звезды. И вновь на землю глядит с небес слезящийся глаз звезды. Давай мы построим дом с черепичной крышей. Будет узкий, длинный, кирпично-красный. Не на песке мы построим его, на камне. И в основании серебряный крест положим. Сначала в воздухе выстроим красный угол, чтоб было где нам поставить икону Спаса. Потом мы окна сделаем, чтобы ночью на нас смотрела звезда под названием Сатис. Украсим окна ставнями, на которых две райских птицы смотреть друг на друга будут. Мороз траву я развешу на красных стенах, тимьян, душицу и алые шишки хмеля. А рядом с домом выроем мы колодец, из глубины изведем водяную жилу, и в эту воду серебряный крест опустим. Моем лица прозрачной земною кровью, мы будем молча рассматривать птиц небесных, траву сухую, бегущее мимо время, траву сухую, бегущее мимо время, и солнце луч, что играет на чистых стеклах. Следы на снегу, все возьмите, оставьте мне музыку. Я без музыки жить не могу. Без нее я как город без имени, как случайная тень на песке. Пишет ангел рождественским инеем, словно мелом на классной доске, что
что вина прощена и заглажена, что по-прежнему кровь горяча, что судьба как замочная скважина, как закрытая дверь без ключа. Но попробуй проникнуть в таинственный мир, где снег ослепительно бел, где родился Господь, где единственный раз я слышала музыку сфер. Жар птица в воздухе.